Зинаида Александрова. Родина. Если скажут слово «родина», сразу в памяти встает. Старый дом, в саду смородина, толстый тополь у ворот. У реки березка скромница и ромашковый бугор. А другим, наверное, вспомнится свой родной московский двор. В лужах первые кораблики, где недавно был каток. И большой соседней фабрики громкий радостный гудок. Или степь от маков красная, золотая целина. Родина бывает разная, но у всех она одна. Была бы наша родина богатой и счастливою, ведь выше счастья родины нет выше ничего. Была бы наша родина богатой и счастливою, ведь выше счастья родины нет в мире ничего.